<laughs> zadzieżała rybionka na jednego jest. nie mi mnie przyjeżdżać, doma nie nie puszczała, potem mnie pobili, rybra połamali. Już to moja czwarta manifestacja. Ona nie rozeszła mnie, ani ja fotografii zdjęła, Haraszo, to ja chociaż to zdjęła, swoje to moje szczęście. Ja nie odpuszczam, ja już potwierdzam mój biznes. W osiem razy z Paryża ja nie mogłem dońce dać moich, moich kanfietów, wiasek, kiełbasek i gruszek. Это есть А все меня о, о, законах говорят. Какие у вас законы, то я сильно буду голодовать? Начинаю, у меня психика очень сильная, я не буду капли воды, ни крупных хлеба. Неделю минимум выдержать, а что будет потом, не знаю. Бо, я бачу документы, имеет право, кілька, як, якийсь певний термин, бачите, с доденькою. Но какие-то перешкоди с боку колишньої дружини. Не знаю, колишня дружина, чи еще? Р -р всегда. А, еще, всегда. Ну, еще, еще не в разводе. Он да важко усвідомити деякі наші особливості, як, и і ментальні, як і в законодавчій царині. Ну, він просто по-своєму бор, бореться за свої права. А тому що не закону у нас. Ойче моєї жены виспитувати моєго ребенка на руки, он такий, как паят, па а я не можу. Ну как то так можна. Ситуация довольно неоднозначная, давно уже находится в поле зрения сотрудников полиции, поскольку еще в сентябре прошлого года, тогда еще в милицию обратилась мама девочки с заявлением о том, что ее ребенка увез отец, иностранец, с неизвестным направлением. Девочку вместе с папой задержали во Франции, после чего ребенка переправили на Украину и отдали маме. И дано разрешение отцу видеться с ребенком несколько часов в присутствии матери. Мать поясняет, что она просто боится, чтобы ребенка снова не вывезли и не забрали от нее. То есть им нужно обращаться в суд и решать свои вопросы в судебном порядке. Выиграли там войны? Я победу. Я не сдаюсь. Как и зона Ато победит, так само и я победу.